Приветики, мои любимые подписчики, с вами Орелиан, как всегда, ваш любимый француз. Я учу русский язык чуть больше, чем 3 года, а сейчас я не во Франции. Я сейчас нахожусь в Киеве. Вот почему я здесь, почему я не во Франции. Очень часто меня спрашивают это не только на ютубе, тоже когда я встречаюсь с людьми, говорю с людьми здесь, они очень, я бы сказал, быстро спрашивают этот вопрос. А не только в Киеве меня спрашивали этот вопрос на самом деле, потому что если вы смотрите меня, если вы уже знаете меня, наверное, я уже сказал, что я жила в Праге, в Шотландии, в Англии. Я тоже очень много путешествовал по Европе, 2 раза в России, поэтому я бы сказал, в течение последние 3 года я жил, наверное, только 6 месяцев во Франции. А это не потому, что мне не нравится Франция, а наоборот, я очень люблю свою страну, я очень люблю свой язык, я очень люблю французских людей. Это совсем другая причина. Я хочу вам немножко говорить то, что я сделал, где я жил раньше, и почему у меня сейчас нет желания. И почему сейчас у меня нет желания жить во Франции. Короче, я уже 4 лет назад начал путешествовать очень много. И в то время я не смог говорить на английском. Я был как будто это типичный француз, который говорит очень плохо на английском. И я путешествовал по Европе, я был в Берлине, в Вроцлаве, это в Польше, потом в Праге, во Вене, в Австрии, и тоже в Будапешт. Вот, в Будапеште. Мне так сильно понравилось это путешествие. Даже если не все было идеально, у меня были какие-то неприятные моменты в Польше. Но это не в теме этого видео, просто в основном мне очень понравилась эта поездка. И после этой поездки я был типа, я хочу выучить английский, я хочу путешествовать больше и даже жить за границу. Вот. И в моем университете, короче, я учила информатику. У нас в Европе такая программа, то, что ты можешь бесплатно почти путешествовать, не путешествовать, учить за границу. Но это не все, это только в университете, и тебе надо быть, я бы сказал, хорошим студентом, чтобы участвовать в этом проекте. Я выбирал Шотландию, я учил в Шотландию 4 месяца. И тоже у нас каждый год, у нас тоже было каждый год в моем университете стажировка. Нам надо просто найти какую-то работу в информатике. И это не только может быть во Франции, это может быть везде по Европе и даже за границу, если у тебя достаточно денег, чтобы это сделать. Но если ты пойдешь работать в другую страну, в Европу, Европа тебе дает даже денег, чтобы это сделать. Короче, я нашел работу в Прагу. И в этот год был просто самый лучший год в моей жизни, потому что я работал как программист 4 месяца, даже 6 месяцев в Праге, а после этого я учился в Шотландии 4 месяца. И да, это было очень. Если вы хотите, я могу вам объяснить все, что произошло в этом годе, потому что у меня история, но я могу даже создать полный YouTube канал просто об этом. Я не шучу. Это был просто кайф. Вот. А когда я приехал в Прагу, я только что начал учить русский язык, а тоже мой английский были не очень. И вот я каждый день говорил на английском, и короче, Прага это город, в котором ты реально можешь выучить английский язык, потому что все говорят очень хорошо на английском, а ты реально можешь там жить,
без знания чешского языка. Только с английским языком это достаточно. Люди там, у них очень хороший уровень английского языка. И короче, я там каждый день говорил на английском, и каждый день мой английский был лучше и лучше. Я тоже, конечно, немножко говорил на русском, потому что там очень много украинцев или русских. Но, конечно, я начал, не знаю, 6 месяцев назад учить русский язык в этом время, поэтому я просто мог сказать привет, как дела и все. И я очень быстро понял, что это так круто говорить на другом языке, чем твой родной, что я не хочу во Францию. Я уже знаю французский язык, я уже понимаю французских людей, я понимаю свою культуру, вот. Что я хочу что-то другое, понимаете? У меня было это же желание жить за границу, а не остановиться во Франции, вот. И после Праги, когда я переехал в Шотландию, я этого понял, 100 раз больше. Это просто очень круто говорить с людьми, которые не родился в твоей стране. А вы знаете, когда я говорю с русскими или с американцами, у них, они говорят, как Европа, как будто это страна, но это не страна, мои друзья. Это, каждая страна, у нее своя культура, и поэтому это очень легко. Вот, из Франции в Германию, и это совсем другой менталитет. Я, кстати, надеюсь, что вы меня понимаете, потому что сейчас я еще раз говорю, вот, бум, я ничего не написал перед тем, как я начал снимать это видео, вот. Извините тоже за мое ударение, я знаю, что я неправильно его ставлю. Вот, а это, короче, после этого года, что я 100% знал, что я не хочу, я бы сказать, сейчас. Это не значит, что в будущем я не вернулся во Францию, я не буду купить квартиру и жить там спокойно, жизнь. Но мне 23 года, и я хочу реально чувствовать мир. И сейчас мое желание это СНГ странах, как вы это понимали, это русский язык. И то, что когда я путешествую по России, сейчас я живу в Киеве, это не сложно для меня найти новых друзей, но реально друзей, не просто люди, с кем я общаюсь, реально друзей, с которыми я тусую, с которыми я общаюсь, с которыми я встречаюсь на ужине, не знаю, вот. Например, если вы подписывались на мой Инстаграм, вы, наверное, уже это знаете, что у меня здесь очень хорошее время. Вот, я тоже, как вы это понимали, я тоже очень люблю говорить на разных языках. И у меня все еще уже это знание французского языка, это мой родной. И знаете, всегда, когда у меня какая-то встреча с русскими людьми, тусовка, или, не знаю, просто обед, ужин, я говорю только на русском, у меня всегда такое чувство, что я я говорю на русском. Я говорю на русском сейчас. Это просто самое неожиданное в моей жизни, что когда-нибудь я бы говорил на русском. Просто кайф. Но сейчас я не бы сказал, что это самое лучшее время, чтобы путешествовать из-за коронавируса. В общем, смотрите, только 100 или 200 лет назад были войны, не знаю, это не было возможно путешествовать. И когда ты думаешь об этом, ты не хочешь просто сидеть дома и всю жизнь жить в одну страну. Ты хочешь чувствовать что-то новое всегда и что-то другое. И это не значит, что ты будешь путешествовать или жить в другую страну, но даже в твоей стране ты будешь жить, не знаю, если вы из России, например, ты можешь жить несколько времени в Питере, потом в Москве, потом в Екатеринбурге, потом в Новосибирске. И чувствовать даже в одном стране другой менталитет и немножко другая культура. Я думаю, что сейчас вы понимаете, почему я не сейчас живу во Франции, а за границу. Это легко понимать. Это легко понимать, конечно, что я хочу путешествовать, и когда у тебя есть возможности путешествовать, это всегда лучше это сделать. И если у вас сейчас просто возможности путешествовать где-нибудь, сделайте это. Вот, мои любимые подписчики, я на самом деле сейчас очень часто работаю над этим каналом. И
я нашел много разных способов, чтобы заработать деньги, какой падеж, я не знаю, заработать денег от YouTube. Я надеюсь, что через 6 месяцев или 8 месяцев я буду смог жить благодаря YouTube. Вот. Это будет просто очень кайф. Поэтому я благодаря всему, которые подписывались над этот каналом. Просто спасибо вам большое. Спасибо за вашу поддержку. И просто мои любимые подписчики. До свидания. Я люблю вас. Пока.